Друзья, здравствуйте! С вами вновь Баланс ТВ, Анна Алиференко. Сегодня у меня в гостях два чудесных музыканта, очень приятных человека, симпатичных парня. Здравствуйте! Пьер Эдель, музыкант, француз, имеющий русские корни, и его друг Винсент Карабулат, музыкант. Мы сегодня будем в основном говорить с Винсентом. Пьер будет озвучивать, переводить наше общение. Скажите, музыка в каждой стране имеет свой оттенок, некую национальность. Как вы считаете, современное общество воспринимает музыкальную культуру страны как свое настроение в данный момент времени или как просто наследство? Le simple fait qu'une certaine musique, un certain genre ait pu être pratiqué dans des endroits depuis parfois, je sais pas, des centaines d'années, prouve que c'est pas l'humeur du moment, prouve que c'est un héritage, parce que je vois pas comment techniquement ça pourrait être autre chose. Ну, сам факт, что уже много сотен лет, например, некоторые музыки звучат одинаково в одном и том же месте, в одной и той же стране, доказывает, что наверняка это все-таки наследствие. Должны ли мы чтить это наследие, либо как к нему относиться, на ваш взгляд? Le problème, c'est comme tout, c'est une question d'équilibre. Проблема в балансе. On peut commencer à mélanger des genres et obtenir des choses absolument superbes. Можно смешивать много жанров, много стилистик и получать что-то невероятное. De la musique africaine avec du rock, du heavy metal avec de la musique classique. Рок, там, с африканской музыкой, с классической музыкой, с тяжелой музыкой. Donc je suis vraiment en faveur du mélange des genres au maximum. Мне нравится смесь жанров музыкальных как можно больше, вот по максимуму. La limite étant le fait que tout le monde finisse par écouter exactement la même chose. До того момента, как все начинают слушать одно и то же. Un très bon exemple étant par exemple l'eurodance ou pas mal de dance qu'on peut entendre, des musiques que j'aime beaucoup, mais le fait de voyager, d'aller dans des boîtes de nuit de pays qui sont à des milliers de kilomètres les uns des autres et d'entendre tout le temps la même chose, c'est frustrant. Как пример, вот фрустрация, что когда уже вот эта смесь достигает какой-то апогеи, ты в любую страну, в любой большой город, в любом клубе там услышишь одну и ту же музыку, вот этот евроденс, и когда уже начинает звучать почти что только это, то это уже неприятно. Donc pour conclure, je pense qu'il est très important d'être ouvert, mais qu'il est aussi très important de défendre ses racines musicales, et tout le problème, c'est de trouver le bon équilibre. Поэтому очень важно как бы быть открытым и смотреть, слушать что-то новое, но и одновременно чтить свои вот и защищать свои корни музыкальные, просто найти баланс между этими тем. Вы в своем творчестве используете французскую классическую музыку? Je n'aurais pas la prétention d'utiliser de la musique traditionnelle française, puis ça dépend ce qu'on appelle de la musique traditionnelle. Je n'ai pas de valse-musette ou d'accordéon dans ma musique. Ну, то есть я как бы не позволю себе сказать, что я использую классическую музыку в своем творчестве, но и потом классическое, что это значит? То есть традиционное, это там вот баян, мюзет это называется, да, как полька, например. Такая вот традиционную французскую стопроцентную такую традиционную музыку я не использую в своем творчестве. Mais dans mon cheminement musical, je pense qu'il se produit quelque chose de tout à fait naturel, qui est que plus le temps passe, et vu que je veux me renouveler, je veux pas épuiser les mêmes filons ad vitam aeternam. Но со временем, естественно, я постоянно что-то новое ищу и использую разные элементы музыки в своем творчестве. Plus le temps passe, donc plus je remonte en arrière, je vais creuser, on remonte plus loin, on va aux sources de nos propres influences au départ. Со временем, когда ты с возрастом, ты все дальше и дальше в прошлое, то есть ищешь, копаешь корни музыки, которую ты слушаешь. То есть можно дойти вот как раз до этой традиционной музыки. Et donc pour la musique française, au niveau des textes, c'est surtout ça, c'est pas tant la musique que les textes. Насчет французской музыки самое главное тексты, не сама музыка, а вот тексты. Et la beauté de Jacques Brel, Brassens. Красота текстов поэзии таких великих певцов, как Жак Брель или Жорж Брассенс, например. Вот. Можно вас попросить прочитать небольшое четверостишье на французском?
Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble. Aimer à loisir, aimer et mourir au pays qui te ressemble. J'ai oublié la suite. Ensuite, là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Есть. А о чем это? Очень сложно перевести, я даже не знаю. Ну, это стихи, классическая поэзия? Да, или что это классическая поэзия, c'est Бодлер, он или pas? Да. Бодлер — это самый великий поэт французский XIX века, если я не ошибаюсь. И я знаю, что на русский он был переведен. Я не зря Это очень задаю красиво. вопросы на эту тему. Я знаю, что вы такой активист, выступаете против глобализации, исчезновения французского наследия, культуры и всячески потворствуете все-таки сохранению традиций. Je suis mesuré là-dedans. Je pense que je suis pas... Par exemple, je suis un nationaliste. Je m'estime très mesuré. Je m'estime très raisonnable. Et c'est plus parce que je vois que ce qui se profile, cette globalisation, n'est pas pilotée par des gens bien qui œuvrent dans l'intérêt de tout un chacun. Я на самом деле достаточно мягкий активист-националист, то есть я за то, чтобы каждая страна могла защищать свои какие-то традиции. Я против глобализации не просто так, а просто потому, что я вижу, что этой глобализацией правят люди не очень-то хорошие, которые не желают добра всем. Je veux dire par là que Хочу si je pensais sincèrement, je veux que les gens soient heureux dans l'ensemble. Я просто хочу, чтобы люди были счастливы. Je suis pas raciste, je n'ai rien contre une culture en particulier. Я не расист, я не против какой-то культуры особой. Вот вы сказали о том, что я стараюсь сделать людей счастливыми. Поясните, пожалуйста, что вы подразумеваете под этим понятием ежедневно? Вот что лично вы делаете для того, чтобы окружающие вас люди были счастливы каждый день? Au quotidien, au sens large, ma vision serait que chacun puisse grosso modo se nourrir, avoir un toit, c'est des choses aussi... Ежедневно я считаю, что как минимум каждый должен был бы иметь возможность иметь над собой крышу и чем питаться. Et des loisirs. И также чем заниматься какой-то творческую деятельностью, в общем. En ce qui me concerne, dans ma vie, je crois avoir fait pas mal de conneries. Лично я считаю, что я очень много ошибок совершил в своей жизни. Et pas mal de choses que je regrette et que je défrais, mais je pense que... Много вещей, о которых я скорблю. Je pense sincèrement être quelqu'un d'agréable, à l'écoute. J'essaye d'éviter les conflits au maximum. Но я думаю, что я все-таки не такой плохой человек. Я пытаюсь как можно меньше конфликтовать с людьми. Mais j'évite les conflits en étant très sincère. Je suis pas un fuyard. Я стараюсь быть очень искренним человеком, в первую очередь. Et par exemple, à Paris, on dit beaucoup que de Paris ou d'autres grandes capitales, qu'il y a un énorme stress qui règne. Говорят, что в Париже или в больших городах в принципе очень много стресса. Et que les gens sont désagréables. И что люди не очень приятные в общении. Mon sentiment sincère, c'est que je n'ai quasiment aucun problème parce que je pense que quand on essaie d'émaner une énergie positive et de sourire et d'être détendu, ça fait son effet. Я считаю, что у меня лично нет проблем с этим, потому что если пытаться излучать какую-то позитивную энергию и улыбаться, то эффект есть позитивный. Винсент, вы являетесь во Франции по версии YouTube самым популярным барабанщиком. Расскажите о том, в чем интерес вашей непосредственной методики и кто ваши ученики. Ma méthode de batterie, elle s'appelle Faites de la batterie pour de vrai. Моя методика называется «Играйте на барабанах по-настоящему». Et je suis parti du principe, j'ai la prétention de penser que ma méthode, que j'ai développée en plus de 12 ans d'enseignement, 11 ans d'enseignement. Я на ней работал 11, то есть это плод 11 лет работы. Elle marche, elle va à l'essentiel. Она действует, она достаточно практичная. Elle permet aux élèves de se faire plaisir. Она позволяет наслаждаться игрой на барабанах. Parce que la plupart d'entre eux veulent taper et jouer du rock'n'roll. Потому что многие хотят именно наслаждаться. Tout en contenant suffisamment de théorie,
tout en ayant une rigueur В suffisante то же время в ней достаточно теории и как бы, то есть вот pour qu'ils aient leur indépendance. серьезного подхода, чтобы они могли независимо Parce играть. que très souvent, beaucoup de gens en batterie comme en guitare qui apprennent sur le tas mais sans jamais se pencher sur la théorie n'ont aucune indépendance, ne savent pas se débrouiller Потому seuls. что многие люди, которые пытаются играть на инструменте, они вот без этой теории, без сольфеджио, они не имеют своей независимости как музыканты. Je tiens à préciser une chose quand même, je ne suis pas premier batteur de France sur Ouais, YouTube, mais le prof de batterie le plus... Да, очень Ouais. важно сказать, что я как бы не барабанщик номер один на YouTube во Франции, а преподаватель ударных номер один. А кто ваши ученики? Это Зелевский. Essentiellement, parce que j'ai fait le tri aussi avec les années, За многие годы как бы я старался понять, какой контингент именно ходит ко мне. des actifs, des jeunes actifs, Молодые, активные люди, qui ont voulu, qui veulent depuis longtemps se mettre à ça, à la batterie ou à la guitare pour s'amuser, которые уже давным-давно хотят играть на барабанах или на гитаре, чтобы как бы вот, qui n'avaient jamais trop eu le temps et maintenant qu'ils ont fini leurs études, qu'ils ont enfin trouvé un travail, qu'ils sont posés. чтобы просто понаслаждаться этим после работы или вот после... Они чаще всего уже закончили курс в университете, то есть они работают и после работы хотят немножко вот отдохнуть. А в чем вы черпаете вдохновение для себя? Ma vie, mon vécu. Моя жизнь, то, что я прожил. Mes textes, par exemple, sont toujours extrêmement personnels. Мои тексты всегда очень личные. Musicalement, ça va très loin. С Dans точки зрения des tonnes de styles musicaux. музыки можно как бы часами говорить о том, сколько я групп слушаю. Вы любите импровизировать? Est-ce que tu aimes improviser? J'aime beaucoup improviser, mais ça dépend ce qu'on entend par improviser. Et par exemple en guitare, on peut dire. Да, это зависит от того, на каком инструменте или в каком стиле. J'aime beaucoup improviser, Я очень люблю. mais après, il faut en avoir le niveau technique. Но нужно еще иметь как бы возможности технические, чтобы это делать. А помимо технических возможностей, À part la technique. в те моменты, когда вы импровизируете, Quand tu improvises, что вас вдохновляет? J'ai toujours été un garçon. Quand j'étais plus jeune, j'étais vraiment dans mon monde. когда я был маленьким, младше намного, я всегда в своем мире жил. Et je pense que j'ai développé, et je m'en suis rendu compte il n'y a pas longtemps, mais c'est vrai, et ça affecte autant la musique Я que les недавно langues. понял, мне кажется, J'ai développé un certain autisme просто я немножко как аутист получается. et une vraie capacité à complètement m'enfermer dans ma tête Я могу просто закрыться в своей голове et me faire mes films, me faire mes musiques, и просто представить себе вот свои какие-то картины, свою музыку. me faire mes conversations avec moi-même pour pratiquer le langue. Разговаривать сам с собой, если я хочу потренироваться над языком, над каким-нибудь. Donc je dirais que je suis un ultra sensible Я просто думаю, я очень чувствительный et un peu un autiste. и немножко аутист. Ну, наверняка бывают и минуты одиночества. Что вы напеваете себе в эти минуты? Keep searching for someone to tell me the truth. Feels like the longer I wait, hesitate, comes down to you. Отправьте мне кого-нибудь, кто сможет мне помочь в одинокую минуту. Пока я один и ищу, мне кажется, что всегда это приводит меня к тебе. Je dirais qu'avec les années... Это я перевел песенку. J'ai traduit la chanson. D'accord. Mais non, mais pour répondre plus sérieusement, Более серьезно, просто чтобы par ответить. exemple, je dirais vraiment qu'avec les années, С et годами. au départ, on en a souvent parlé, je suis quand même un gros bourgeois, très gâté. И мне очень повезло в жизни, мне очень многое досталось просто так. Et avec les années, С le годами. vécu, la souffrance, Когда приходит как бы вот боль, страдания, j'ai vraiment appris à apprécier le blues. мне все больше и больше нравится блюз. Et la musique m'aide énormément. И музыка мне очень помогает. А боль и страдания вам помогают, собственно, возвыситься? Oui, Да, oui, clairement. конечно. J'ai traversé une des années les plus difficiles de ma vie, Этот год был один из самых сложных и тяжелых в моей жизни. mais je changerais ça pour rien au monde, pour tout ce que ça m'a Но apporté. я бы никогда не обменял бы это время ни за что другое, потому что мне это многое принесло. Вы любите жить мечтами? J'aime surtout les concrétiser. Мне больше нравится их конкретизировать. Вы когда-нибудь мечтали оказаться в России?
Oui. Да. То есть ваши мечты часто сбываются? Je dirais pas que mes rêves, j'en ai pas tant que ça non plus, Ну, у меня не так уж много, et je sais me contenter de peu aussi. и я могу как бы насытиться малым. Mais je sais vraiment, on va dire, apprécier, analyser, enfin, me rendre compte quand je suis en train de vivre un moment juste parfait. Ну, я умею анализировать ситуацию и наслаждаться моментом, когда я вижу, что этот момент, он Et хороший. par exemple, pour parler de Moscou, l'autre jour, avant que tu arrives, que tu me rejoignes au main bar, j'étais en train de dîner, j'avais mon cocktail, j'étais posé dans un canapé et il y avait du blues. И я просто хочу сказать, вот недавно я был в ресторане, я ел, и музыка была хорошая, блюз как раз. Et j'ai ressenti d'un coup un moment de plénitude. И я parfaite. почувствовал, что у меня есть все, что мне надо в этот момент. Et je l'ai vraiment ressenti dans ma chair. Je me suis dit, c'est parfait. Я это почувствовал вот в Москве пару дней назад. Я почувствовал, что есть все, что надо. Скажите, вот в чем, на ваш взгляд, и вообще есть ли разница между Россией и Францией, между людьми? Les gens sont vraiment endurcis ici. Здесь люди намного более жесткие в том смысле, что, как бы это правильно сказать, более сильные, более такие грубые, что ли. Собранные. Да, наверное, да. J'ai dit tout ça. Je pense que les gens sont plus chaleureux qu'on veut bien le dire. На самом деле люди более теплые, чем казалось бы. Et je ne me suis pas du tout, moi, avec mon confort bourgeois, mes petites habitudes et mon grand sourire, en arrivant ici, je ne me suis pas du tout senti mal à l'aise par rapport aux gens. Et j'ai eu quand même le sentiment que de la même façon qu'à Paris, je pouvais quand même être souriant, dire merci, tenir la porte. Несмотря на то, что я как бы такой, ну, парижский буржуй, который привык к своему комфорту, когда я сюда приехал, у меня не было ощущения, что я не могу общаться с людьми, что я не могу быть собой, подержать дверь кому-то, улыбаться там и так далее. Et les gens le renvoient. И люди мне отдают эту энергию. C'est juste qu'ici, les gens n'ont plus l'habitude, enfin, ne prennent pas la peine de le faire. Et peut-être que si je vivais ici, je finirais par ne plus le faire du tout. Просто ощущение, что люди здесь немножко забыли эти простые вещи, то есть улыбаться там и так далее. И Винс говорит, что если бы я здесь жил, может, я тоже забыл бы, как это делать. J'ajouterais aussi un profond respect parce que je vois quand même. Я очень сильно уважаю русских людей. On s'y fait, mais les conditions parfois dans lesquelles les gens vivent. Потому что, когда я вижу, в каких условиях люди живут, Les distances. насколько далеко дистанции, вот доехать откуда-то до куда-то. Et encore, je suis venu en été. И то я летом приехал. J'ai vraiment un profond respect pour eux. Я очень сильно уважаю русских людей. Parce que on n'entend pas les gens se plaindre du tout comme en France et tout. Мы не слышим, как русские ноют, как во Франции, например, ноют постоянно. Même si je me sens mieux chez moi, j'ai quand même envie de retourner à la maison en me disant que et en ayant envie de dire à mes amis à droite à gauche qui ont tendance à beaucoup râler. Несмотря на то, что мне хочется все-таки домой вернусь, я все-таки хочу своим друзьям сказать, французам, которые часто вот ноют и вечно недовольны чем-то. А что просто есть вот люди, которым намного тяжелее. Non, mais c'est pas non plus, enfin, ce que j'ai vu à Moscou, j'insiste, c'est pas non plus comme si je revenais du fin fond du Bengale où j'avais vu de la misère partout. Ну, естественно, я сейчас возвращаюсь с Москвы, я все-таки не в Бенгалии был. Je peux comparer parce que quand même, ça reste comparable, ça reste une grande ville avec certaines. C'est pas non plus. Это все равно большой город, как бы много общего все равно с Европой. Voilà, j'ai pas l'impression d'avoir été balancé dans une autre civilisation. У меня нет ощущения, что я все в другой цивилизации совершенно. Мой завершающий вопрос. Ma dernière question. Винсент, что для вас любовь? Je vais faire une réponse qui va sembler très kitsch, mais c'est tout. C'est vraiment tout. C'est un sentiment et on ne peut pas vivre que d'amour. Это чувство, невозможно жить только любовью. Mais aujourd'hui, j'ai le sentiment que il y a énormément de choses, d'aspects de la vie sur lesquels on peut travailler, tous les aspects, tout ce dont on a besoin au quotidien. Есть многие вещи, над которыми можно работать, вещи, которые нам нужны ежедневно. Voilà, on se discipline, on trouve un travail, on gagne de l'argent. Дисциплина, работа, деньги. On fait les loisirs qu'on aime. Там, мы занимаемся тем, что нам нравится, может быть, творчеством. Mais tout ça sans amour, c'est... Но все это без любви, это Il manque un petit quelque chose. чего-то не хватает. Поэтому любовь, она может быть везде.
Спасибо большое, друзья. Merci à toi. У нас в гостях были два музыканта. Спасибо вам большое. Друзья, с вами была Анна Лиференко. До свидания. Телекомпания «Баланс ТВ» и мультипортал Рузов.ру представляют уникальный интернет-проект «Тысячелетие». Приключенческий роман на документальной основе «В поисках бессмертия». Два друга отправляются в Гималаи на поиски нектара бессмертия. Их ждут удивительные приключения, невообразимые открытия и ужасные трагедии. Святые и мудрецы, йоги и ведьмы, мистики и даже черные маги встретятся им на этом пути. Мы пройдем этот путь вместе, и еще неизвестно, чем он закончится. Гималаи еще никогда не были так близки. Поэтому, не теряя времени, отправляйтесь в путешествие на сайте в поисках бессмертия.ру.